А далее ни пуха, ни чиха. Доктор, не могу. Ничего не Аллергия, помогает. да? Аллергия На на кошек. кошку. Уберем кошку. А что пробовали уже? Вот это давайте средство предложу. Как? Ой, фу, доктор, вы что, Нет. вот это на мне ставите? Нет, не помогает. Кошка Нет. убежала, уже должно быть легче. Все равно плохо. Давайте укольчик. Поможет? Приспустите юбочку. Так. А ну. Сейчас должно подействовать. Вот, никак. Да что ж Нет, вот такое? бы создали такую вакцину, чтобы раз и навсегда, ну замучились Да. уже. Есть такая вакцина. Когда начнут применять в масштабах страны, мы выясним совсем скоро,